Доброе утро. Я Манда Плей, это самый правдивый летсплей за мага. Я попечалился немного после того, что меня убивает глазуху Ктулху, и решил убить его в ответ, пораскинув мозгами чутка. Ведь дедовые слипки наши все. Ведь дедовые слипки мою 3D-тяночка. У меня даже немного затвердел сосочек, но сейчас не об этом. Пошел в желтую парашу, чтобы нафармить элементов для создания виктидовых слитков. Каждый норовил вонзить мне свой рог в попензик. Из такой твари выпадают сразу все элементы для крафта слитка. Хоть она и пытается осеменить меня голубой спермой, я ее тоже была в ответ прыснул из-под тишка. Ты чьих будешь, холоп? Клоп. Рука в рот тебе по самые мармеладные гланды, дружок. Пала девочка в рассвете половых соков. Чтобы глаза Ктулху и порвать очко в ответ, надо смандячить призывалочку из линза чит на алтарчике. Ночью бегал и мини-глазики натягивал и свистел, на границе ключ переломлен пополам. Тут они от моих вокально-анальных данных падали замертво быстро. Я собрал все в свое распухшее лукошко и бегом к алтарю. А вот это мой красный приятель Закотова, мне всегда стыдно. Чик-пых-бик-шак, и у меня призывалка матки-глазницы. В желтой параше реки восходящего солнца нашел статуи пирамиды и слайма, а также машину для ублажения домашних животных, которую люди называют экстрактор. Чтобы ты потом не говорил, что Манда на серваке дропа набрал, а игру не проходил. Я жопа жадная, поэтому еще и медальон пустынный сварганил, уже размахивая белым полотнищем турусель, кричу: поехали. Бич пустынный друг, давнишняя ручка самодрочка получает от меня по бубунцам. Они звенят, а у меня из ушек течет кровушка, но я улыбаюсь. Мне пох. Открыл мешочки с мошонкой пустынного бича и выпал ревенч дроп. Чих-пух-бик-шак в дамках стал сильней, вот они заветные виктидовые слитки. Сейчас и второй сосочек найбух. Ах, я теку. Теперь у меня дохулион этих слитков. И тут начал клепать как папа Карла и кирку и молот, и даже книгу волшебную с мочой. И сет брони для мага, то есть меня, я ведь не хуевуши лью, а делаю контент божицкий, чтобы за маг в океан спуститься не быть отпущенным. Вот такой я злой по глазу удалец в этой всратой броне. Пора уже срывать цепи здесь, глазунья. Да пиздос, их два призвалось. Что за нахрен ложек? Пофармил по-царски все, чих-пух-бик-шак отомстил и на коне, ах нет, машинка застрала в слизне давно. Мокренько.